Всем привет, вы на канале Magic Animals. Простите, что так долго не выпускала видео, но было просто не на что снимать. У меня появилась камера, очень хороший оператор, собаки мои хорошие. Сегодня пошли вот гулять с ними и решила снять видео на YouTube. Все никак не можем придумать, как назвать наш канал. Пишите в комментариях. Пытаемся создать группу ВКонтакте, что очень тяжело сделать. Ну, пойдемте кувыркаться в снегу. Хайда. Давай, короче. Вниз. Рема, вниз. Вниз. Хайда. Все замечательно получилось. Наш оператор скатился прямиком вниз по горке. Что и сделали собаки, в принципе. Пишите, о чем можно снимать на YouTube, выкладывать видео, чтобы не однообразные видео были. О чем хотите услышать, что хотите увидеть. И оператор сейчас провалится в рыбацкую лунку. Да. А теперь играем. Ты куда бегаешь? Ебать. В смысле, говорю, смотри. Хатим, что пляж? Дай обтряхну, да. Мордочка моя. Гав. Супер. Не забудьте ставить лайки и подписываться на канал. Наберем какое-то количество лайков. Следующее видео. Это очень трудно сделать. Ремочка говорит, чтобы вы тоже подписывались на канал и ставили лайки. На помощь для бездомных тайгаков. Вот как-то так. Веселое все видео. Не грустное, понял. Господи, чихаешь. Да. Взлетели летчики. Побежали, Рэм. Рэм, побежали. От хата, я спасу тебя. Да, давай, нападать будем на хату. В лесу замерз бедный. Смотри, это леднет. Что ты все время на меня наводишь? Я даже не знаю, что сказать. А подушки? Даром. А подушки тоже. Камера.
Сейчас, знаешь, носом точно так же высела. Правильно, кидайся на него. Укуси его. Сожри его. Сожрать его надо, да? Да, надо было его сожрать раньше. Хотя отберу палку, отберу палку, скорее доставай ее. Скорее доставай, отбирай. Ой, отбирай. Давай вместе. Давай, пошли. Пошли. Нормально. Рам, садись, палка. Вот же, блин. Ой, айда, пожалуйста. По носику ударила, мама. Здесь она, юная убийца собак. Вон она бегает, юная убийца собак. Дала Хати по носу. По носу. Сейчас будет экшен. Смотрите, сейчас на собаку упадет еще раз.